У мужчины есть грудная железа. Она называется грудной. Технически она, конечно, мы видим, что она немножко отличается. То есть меньше подкожно-жировой клетчатки, меньше прослоек, и она более припаянная к грудной клетке, но она есть. Она может увеличиваться. Чаще всего это эндокринная патология, гормональная патология. Вот. Она увеличивается, и в таких случаях опыт обращаемости этих людей к онкологам показывает, что лучше ее убирать. Поэтому убирать оперативным методом все эти там варианты, попытаться там липосакцию сделать, ну не липосакцию, тут, наверное, уже это железистую ткань, особенно у мужчин, я не знаю, я делаю липосакцию, практически это невозможно сделать. Можно края там, жировую ткань подровнять, но чтобы железу убрать липосактором, делается оперативный маленький разрезик незаметный около ареолы, по краю ареолы. Удаляется эта молочная железа, она разных размеров бывает даже с ладошку величиной, то есть достаточно большая. Кроме эстетического эффекта, то есть человек не может ни на пляже, ни в бассейн пойти, потому что грудь торчит. Вот. Это имеет еще онкопрофилактическое значение, то есть надо убирать. В последнее время, последние 10 лет, значительно увеличилось количество людей, которые обладают этой железой после посещения фитнес-клубов, залов этих спортивных, потому что очень часто еще на этом фоне принимают гормоны, которые увеличивают массу, мышечную массу, но она же увеличивает и массу молочной железы, к сожалению. Вот. И приходит в ужасе к нам. Приходит незначительная часть. Почему? Мужчины меньше вообще стараются, стесняются обращаться. Вот. Если обращаются, то обращаются в те структуры, которые, скажем, не очень знают о возможностях современной хирургии. Операция получается, он утром поступает к нам обследованный, мы оперируем день-два, и проблема решена. Вот. Единственное, приходится несколько недель очень туго бинтоваться для того, чтобы прижимать эти ткани. Разрез где-то величиной 2 сантиметра, то есть мы это делаем постоянно и избавляем мужчину от массы комплексов. Бывает очень большая грудь, то есть несколько человек приходило, таких, там нормальные мужички совершенно, то есть идут ребята в спортзал, вот, там между собой, скажем так, общаются, говорят, тут попринимай коктейльчики, попей, там еще что-то, мышцы вырастут, все, потом уже ходить перестал в спортзал, и мышцы уже увяли, а грудь торчит. То есть, говорит, никуда пойти не могу, ну, то есть, такое вот неприятное ощущение. Дело в том, что на определенном периоде у мальчиков всегда период полового созревания, там эти скачки с гормонами, у всех мальчиков периодически железа тоже набухает, назовем так. Вот. Но когда это переходит уже в патологию, лучше убирать.